спешить некуда. У меня второй круг, все, а он первый. У него первый круг, Саня, у меня второй. Че мне не стоять? Сейчас он проедет, похлопаем, и я пролечу. Будет прикольно! Здесь нормально, Сань? А? Ты там вылезал, да? Да. Давай быстрее, блядь, они ему помогли!
Давай другой стороной. Блядь, с той стороны, блядь. Прицепись. Отлично, и камеру знает. Ставьте. Оба. Приятно. Хорошо. Вот это уже да. Тут уже интересно. Давай, давай. А, ты. Валится. Валится.
Видишь, резинка какая? Почти заехал. А будет ведьма, блядь, заедет вообще на раз. Выезжай после Мишутина, дальше едешь, ты увидишь, дохуя на поле народ справа. Флаг найдешь, там. Везде, просто заставил. Он снимает все. По прямой хуярит до перекрестка большого. И вот. И короче, блядь, после этого перекрестка по прямой едешь. Перекресток, значит, по прямой не едешь. На колясе там получается. Едешь по прямой, справа на почту. Не гребет!
Вот туда смотри. Вот, смотри. Давай, давай. О, все горит. Назад, назад, наехал, вопрос. Одна может первую не отдать, правильно?